Вы смотрите программу «Актуальное интервью», в студии Александр Лысак. И сегодня гость программы – шестикратный олимпийский чемпион по шорт-треку Виктор Ан и президент Федерации конькобежного спорта России Алексей Кравцов. Виктор, Алексей, спасибо большое, что нашли время, пришли к нам в студию. Виктор, наверное, первый вопрос к вам. Вы прилетели накануне, поздно ночью, в 4 часа утра, можно сказать. И какие были эмоции, когда увидели встречающих? Потому что по видеокадрам можно было судить, что вы были удивлены. Просто я приехал и смотреть, там много людей, там ждут меня, ждали, да. Поэтому мне очень приятно, что после Олимпиады такая там эмоция, там еще там снова там чувствую. Как вам национальная традиция, когда встречают, в России принято встречать с хлебом с солью, в Якутии встречают с оладьями и кумысом? Как это? Когда вам дали оладьи и кумыс. Да. Понял. Это, не знаю, не очень приятно, просто все равно там хорошо, там мне там. Алексей, все-таки вопрос к вам. Понятно, что цель визита – это не только встреча, по сути, легендарного спортсмена с якутскими болельщиками, с якутскими молодыми шорт-трекистами. Это вопрос скорее о развитии шорт-трека в нашем регионе. Вы уже поездили, посмотрели, побывали в том числе и на мастер-классе. Все-таки, на ваш взгляд, какие условия у нас в Якутии есть для развития этого вида спорта, который, безусловно, стал популярен в последние 4 года? Он стал известен в России и в Якутии, как и части России, именно после того, как Виктор Ан открыл этот вид спорта россиянам, российским болельщикам, его полюбили. Что же касается Якутии, мы видим здесь очень большой потенциал для развития именно шорт-трека. И как раз мы приехали именно сюда для того, чтобы помочь развиваться шорт-треку здесь, в Якутии, укрепить связи с Федерацией шорт-трека и конькобежного спорта Якутии, повстречаться с чиновниками, с министром спорта. Мы уже провели такие встречи. Вчера у нас встречались и с вице-премьером, заместителем главы республики, курирующим спорт. И, на наш взгляд, конечно, потенциал очень большой, но для того, чтобы его реализовать, необходимо серьезно поработать с материальной базой, потому что, конечно, она в значительной степени устарела, ее недостаточно для развития этого вида спорта здесь, в Якутии. Вы сказали о подписании соглашения накануне, а все-таки какую роль оно как раз-таки сыграет в развитии спорта? Вы сказали, что материально-техническая база устарела. Что еще подразумевается в соглашении? Соглашение о сотрудничестве с Министерством спорта, оно носит скорее рамочный характер. Мы определяем цели и намерения о том, что развивать конькобежный спорт и шорт-трек на территории Якутии будем совместно. Федерация будет оказывать научно-методическую поддержку, поскольку одной материальной базы ее недостаточно. Необходимо работать с тренерами, повышать их квалификацию, работать с судьями. Достаточно много вещей мы можем принести сюда, поскольку шорт-трек достаточно давно развивается в России, в Якутии его возраст не так велик, всего где-то около 4 лет, как начал здесь развиваться. Поэтому совместными усилиями мы рассчитываем, что мы сможем поднять его на хорошую высоту здесь, в Якутии, и мы уверены, что здесь можно найти будущих Викторов Анов. Виктор, вам вопрос. Вчера провели мастер-класс для ребят, и очень многие удивились, почему не на льду, почему на паркете. Уже вы знаете, что в Якутии нет льда летом. Но, к сожалению, это для детей, конечно, летом тоже очень важно, что к сезону уже подготовить летом хороший. Тогда уже они тоже покажут там хороший результат зима. Поэтому в Якутии, я думаю, что
нужно на лето тоже. Они покатаются там, ледовая арена. Ну, то есть тренировка, я, насколько понимаю, накануне была базовая. Да, базово. Базовые движения, которые закладываются. Да. И сказали, что чем лучше база, тем выше скорость. О, да, для детей. Значит, да. Ну, дело в том, что закладывая базовую тренировку, проводя сухие тренировки, так называемые сухие без льда, они тоже проводятся, но именно для того, чтобы подготовить и перенести это все дело на лед. Вот, поэтому, конечно, лед крайне важен. Необходимо, конечно, делать правильно и базовые тренировки сухие. То, что вчера и показывал детям Виктор, и, так сказать, указывал на ошибки, которые у них есть, было очень интересно. Да, как раз таки хочется спросить, а много ошибок у наших детей, у юных спортсменов? Или есть над чем работать? Но я думаю, что это не ошибка, просто, не знаю, там в России, там, как шорт-трек популярный, это недавно. Я думаю, что после Сочи много людей знают, какой вид спорта, поэтому они теперь начинаются там заниматься спортом, поэтому только что они знают, как можно проводить, там, как можно там делать. Просто я им там, мой опыт дать, поэтому То есть это вопрос времени. да, именно. Это просто незнание. Да. Незнание, может быть, каких-то вещей, поскольку это совсем А все-таки, не- ну, вот вы как руководитель Федерации конькобежного спорта России, скажите сейчас по регионам, кто у нас вот в первой тройке в шорт-треке? И какое место, допустим, занимает пока Якутия? Понятно, что у нас нет практически профессиональных спортсменов, мы пока вкладываем все в детей. И когда ждать результат, и кто вот у нас в тройке лучших регионов? Вы знаете, тут это достаточно такой сложный вопрос. Дело в том, что ситуация, которая в Якутии существует с материальной базой и с наличием льда для спортсменов шорт-трека, она, к сожалению, достаточно широко распространена по стране. Дело в том, что тот лед, который используется для спортсменов для шорт-трека, он крайне востребованный лед. Его используют и хоккеисты, и фигуристы, и керлингисты, и просто люди, которые, так сказать, наши граждане, которые любят играть в хоккей, и играют круглосуточно, занят этот лед. Поэтому практически во всех регионах такая ситуация. Но в тех регионах, в которых существует круглогодичный лед, они выявляют определенное количество талантливых спортсменов, которые затем мы берем так называемую централизованную подготовку за счет средств федерального бюджета. Там у нас есть лед, у нас есть для кандидатов в сборную, у нас есть постоянный круглогодичный лед, это там, где тренируется Виктор Ан, там, где тренируется Семен Елистратов, Соня Просвернова. Вот. Поэтому в основном спортсмены у нас из разных регионов, из Московской области, из Москвы, из Санкт-Петербурга, из Пензы, из Уфы. Те, кто они поднимаются на какой-то уровень, дальше он попадает в этот ограниченный круг, которому доступна, значит, достаточно квалифицированная подготовка. И дальше уже из них поднимаются те, кто выступает на международных соревнованиях. Но проводится большое количество сейчас детских соревнований после Сочи. У нас есть такой Сочинский Олимп, было соревнование, в котором участвуют дети младшего возраста. Там соревнования, география очень широкая, они проводятся в Ярославской области, много делается таких соревнований, в Нижегородской, в Тверской. И это формирует вот ту базу, из которой потом появляются молодые спортсмены, которые дальше вот по этой пирамиде вкарабкаются вверх. И мы надеемся, что Якутия займет далеко не последнее место в этом коллективе. Ну вот, кстати, о спортсменах. Продолжая тему вчерашнего мастер-класса, вы чувствуете ажиотаж вокруг себя? Потому что, когда очень много детей, десятки детей смотрят на вас, выпучив глаза с открытыми ртами. Просто, Вы чувствуете, что вы пример для них? конечно, вчера очень много детей, да, я просто так чувствую, они очень сильно хотят там стать как чемпион, поэтому, ну,
Если там к ним там хорошие, если условия, я думаю, что стать они тоже, они могут стать олимпийским чемпионом. Вообще. Слушайте, отлично. Алексей, но все-таки фигура такого легендарного спортсмена, как Виктор Ан, она же помогает в продвижении шорт-трека, и не только шорт-трека, других различных видов спорта. Однозначно. Но в первую очередь шорт-трека, потому что можно без преувеличения сказать, что Виктор Ан и шорт-трек в России – это слова-синонимы. Просто когда мы говорим одно, подразумеваем другое, и наоборот. Совершенно это... Ну, Виктор Ан – это человек, который, он легенда не только в России, это легенда мирового шорт-трека. Таких спортсменов в мире больше нету вообще. Спортсменов, достигших того, чего достиг Виктор Ан, людей с такой непростой судьбой, это прям такая голливудская история, можно сказать. Ну и давайте вкратце мы подведем итог. Все-таки программа пребывания в Якутии, она ограничится только Якутском или еще поедете куда-нибудь? Программа пребывания в Якутии у нас ограничится, наверное, Якутском. Мы приехали на 2 дня, вчера и сегодня. 6 числа, завтра у нас запланирована встреча с главой республики. Сегодня Виктор Ан проведет еще один мастер-класс для детей. У нас есть несколько встреч тоже в городе с различными организациями, которые помогают развивать здесь шорт-трек в Якутии. На этом она, наверное, завершится, эта программа. Виктор, вам последний вопрос. Вы в Якутии впервые. Как вам республика? Но что мне понравилось вчера, после ужина я был там Лика Лена, вот там тоже очень красивый. Там. Если в следующий раз еще, можно приехать, но тогда хочу еще посмотреть. Обязательно ждем в гости. Это была программа «Актуальное интервью». В гостях были Алексей Кравцов, президент Федерации конькобежного спорта России, и Виктор Ан, 6-кратный олимпийский чемпион по шорт-треку.